Всем привет! В этом видео я вас научу вот так своими руками за 1 час украшать камин. Не пропустите все, смотрите видео до конца. Вчера мне много писали в директ, рассказываю. В общем, в декоре только настоящие ветки, живые, сосны и ели. В этом году я не использовала нормандскую пихту, потому что за 4 года она мне порядком надоела. Итак, губка у нас здесь уже мокрая. Начинаем создавать композицию. Устанавливаем форму посередине камина. Поехали. Итак, я буду делать раскидистую композицию. Мне надо, чтобы она закрыла весь камин длинные. Поэтому я буду брать вот такие вот длинные ветки. И просто стыкаем сюда. У меня есть вот такая роскошная ветка с шишками. Сейчас она нам понадобится. Убираем нижние ветки, чтобы ветка хорошо встала в наш оазис. Отрезаем ненужное. Но это не совсем не нужно, это нам пригодится обязательно. Итак, располагаем ее. Вот. Я хочу, чтобы она немножко свисала. Вот она будет уходить вниз. Так, когда у вас остаются вот такие вот обрезки от елок, вы их ни в коем случае не выбрасывайте. Это очень хорошо использовать как подпушек для нашей композиции. То есть внутрь, чтобы это было, смотрелось пышно, огромной шапкой, мы вставляем вот такие вот остатки елей. И оно создаст объем. Поехали. Вставляйте так, чтобы вот эти вот пенечки не были потом видны. Здесь у нас все задекорируется игрушками. Так что нам сейчас это абсолютно не страшно. Забиваем теперь пустые места. Пустые места мы забиваем вот этими штучками, веточками оставшимися, маленькими елочками. Сейчас мы работаем над тем, чтобы убрать за светлые места, пустые места. Смотрите, видите, у меня здесь какой просвет получается. Вот это берем проволоку флористическую, подтягиваем веточку, которая нам нужна, распределяем ее красиво и просто приматываем к другой веточке, скрепляем флористической проволокой. И так мы делаем абсолютно везде, где нам не нравится, где что-то нам надо замаскировать. Все делаем с помощью флористической проволоки. Она легко отрезается плоскогубцами нашими. Поехали дальше декорировать. Размещаем ветки красиво. Итак, смотрите, что уже у меня получается. В этой стороне сейчас я еще продлю ветками. Также крепим их на проволоке. А вот это вот место у меня будет закрыто игрушками. Так что продолжаем дальше работу. Итак, сейчас мы будем крепить игрушки. Игрушки мы крепим на шпажке с помощью клеевого пистолета. Вот так. На клеевой пистолет. Потом будем вставлять их в оазис. Те игрушки, которые нам не нужно будет вставлять в оазис, можно просто приклеить на клеевой пистолет непосредственно к веткам. Также мы их можем просто, вот нижние, видите, у меня игрушки, они просто как бы повешены на ветке. Вот, смотрите, сейчас я буду прикреплять шарик. Намазываем клеевым пистолетом. Берем шпажку. Вот прикрепляем просто, да. Или на шпажку. Это уже как удобнее. Мне удобно и так, и так. Я делаю по-разному. Они очень легко, когда будете разбирать эту композицию, очень легко отсоединяются. Вот эти вот кустики я тоже сама красила. Это обычная полынь покрашенная и украшенная блесками. Вот берем шпажку и прикрепляем к ней шарик. Вот так, все просто.
У нас уже появляется красивая картина нашего декора камина. Так, потом здесь еще пойдет ниточная гирлянда. Вот смотрите, просто шарик у меня прикрепляется на клей. Просто я приклеиваю к ветке. Вообще без проблем, держится очень хорошо и потом тоже отлепляется очень хорошо. Вот такая красота у нас получается. Вот лошадка наша сейчас прикрепится. На любую высоту это все можно ставить. Потом в конце я еще пройдусь снегом. Будет очень красивый декор. Продолжаем украшать игрушками. Сначала мы примеряем игрушки. И только после этого мы их сажаем на клей. Здесь еще у меня будет эта композиция дополняться светодиодной нитью. И в конце я немножко пройду снегом. Да, кстати, после того, как вы создадите эту композицию, не забывайте добавлять в оазис воду где-то 1 раз в неделю. Вот, чтобы елка не пересохла у вас, чтобы она не осыпалась, чтобы простояла очень долго. Кстати, я свою убрала только в конце января. Все отлично у меня сохранилось. Вот сейчас вы увидите видео, как смотрится мой, вот, собственно, вот так вот смотрится мой декор камина вечером. Очень красивый декор получился, так что смотрите это видео, ставьте лайк, подписывайтесь, и у вас точно все получится, потому что такой декор может сделать абсолютно каждый, я в этом уверена. Посмотрев мое видео, у вас все точно получится. Подписывайтесь.